Христос воскрес, звенит синичка, о том же шепчет ветерок. Христос воскрес, журчит водичка, и возвещает мотылек. Сегодня чист, прозрачен воздух, тепло и свет идут с небес. Христос воскрес, ликует каждая овечка. Христос весь мир от смерти спас. Я слышу, как мое сердечко меня приветствует сейчас. Оно умеет петь, как люди. Тук-тук, тук-тук, Христос воскрес. Сегодня все твердят о чуде, о том, что мрак навек исчез. Остался в мире свет небесный, не слышно выстрелов и гроз. И ликование повсеместно воскрес воистину Христос. Аминь.